Всем привет! В этом видео я вам хочу показать, как я буду ремонтировать кухню, а именно убирать скрип в полу. Первым делом выносим всю мебель, ну а потом потихонечку начинаем убирать старые плинтуса. После удаления всех плинтусов удаляем старый линолеум. После того, как сняли линолеум, нам необходимо найти лаги и скрепить доски. Вот эти вот. После мы будем стелить фанеру. Каким образом нам нужно найти лаги? Нужно проделать небольшое отверстие, вот я уже это проделал, и найти какой-нибудь кривой такой предметик. Ну, вот шестигранник пойдет, засовываем и посмотрим. Засовываем, поворачиваем. У нас получается то, что толщина доски вот размером с эту шестигранник. Мерим толщину. Она у нас 45. То есть получается доска с краской со всеми вот этими разворотами 45. 4,5 сантиметра, если точнее. Нам нужно сделать продольный разрез для того, чтобы друг от друга доски не терлись. Для этого нам нужен лобзик. И в заранее подготовленное отверстие мы его засовываем и начинаем вести. Но для того, чтобы не срезать лаги, как я говорил уже выше, мы засунули вот эту вот хреновину, которая дает нам толщину доски 45. И смотрим, насколько выпирает у нас сам лобзик. У нас выпирает на 60. То есть 60 минус 45. 15 миллиметров. Нам нужно на 15 миллиметров поднять лобзик. У кого станина не поднимается, можно выйти из положения. Ну, например, скажем, уровень у нас как раз в ширину дает 15. Поставили уровень и погнали. Идем по ней. После обработки лобзиком мы видим то, что у нас отверстие расширилось. Теперь доски друг об друга не трутся, и всю грязь мы оттуда вытащили. Теперь нам нужно найти лаги. Будем искать лаги. Так как мы сделали уже отверстие, у нас спокойно залезает сюда ножик. Ну и смотрим. Вот задевать здесь. Вот задевать здесь. Сделали помятинки, я уже сделал заранее. Замерили там, замерили посередине. И прогнали такую вот линию. У меня получается на кухне 1, 2, 3 и вот здесь вот 4. Каждую лагу будем крепить 2 саморезами. То есть имеется в виду, каждую доску будем крепить на лагу по 2 самореза.